А у нас в гостях юрист, правозащитник, большой специалист в сфере ЖКХ Вадим Беляков. Доброе утро, Вадим. Доброе утро. Доброе утро. В студии мы с вами не первый раз, но я думаю, что слушатели давно не помнят даже, о чем в прошлые разы мы говорили. Сейчас инфоповодом стала ситуация, которая происходит в Сипайлово вокруг Баш-РТС. Да? Много постов на эту тему вами написано в Фейсбуке, прежде всего. Давайте поясним, что за история, в чем суть проблемы и каковы пути решения этой проблемы. Но если говорить, забегать, вернее, назад, да, то есть с чего это началось, что в апреле был подписан изменение в жилищный кодекс, где наделили ресурсников, те, кто поставляет коммунальные услуги, там вода, отопление, газ, правом заключать уже жителям напрямую прямые договоры на поставку и, соответственно, оплату этих вот коммунальных услуг. Вот здесь важно, это право или обязанность? Ну, там сложно, на самом деле, да, и я думаю, даже в формате там полчаса мы это с вами не обсудим, да, то есть вообще право, да, то есть право жителей перейти на прямые договоры, либо право ресурсников в определенной ситуации, ну, там, упрощенно это двухмесячная задолженность текущей, например, управляющей организации перед, то есть теми же самыми ресурсниками, если она подтверждена, то они могут условно разорвать этот договор старый с управляющей компанией и с жителями уже как бы понудить их, да, перейти на прямые договоры. Вот. Ну, сама схема такая, этих прямых договоров, она достаточно там туманная, да, потому что, ну, по моему мнению, там до сих пор такой глобальной необходимости в них никаких не было. Более того, по Уфе именно платежи прямые, а речь как раз при перехода прямые договоры была о том, чтобы убрать, скажем, связующее звено, как управляющей компании, вот в этом финансовом потоке. То есть Уфа платила там напрямую ресурсникам там достаточно давно, там 3-4 года. Вот. Ну ладно, значит, соответственно, вот в апреле 2018 года эти изменения были приняты, но никто не торопится переходить на прямые договоры. И вот так постепенно, осенью, где-то в октябре, перешли Орджоникидзевский район, где-то там по протоколам собрания, где-то по вот задолженности. И, ну, там у них вот таких вот прям глобальных изменений не было, как в Сипайлово, да, произошло. То есть они как-то там подготовились, да, то есть там, с одной стороны, молодцы, наверное. Там у них сейчас есть проблемы с неправильным вычислением горячей воды, но они такие там, я так понимаю, текущие, потому что это тоже не совсем подготовлено было. Так вот, по Сипайлово 298 домов, если не ошибаюсь, они вот перешли на отопление и горячую воду по оплате напрямую на Баш-РТС. И получается, с 1 декабря и где-то в конце декабря, как раз перед Новым годом, вот, по-моему, в числах 20-х, 25-х, разнесли вот эти новые квитанции. Вот. Ну, соответственно, там Новый год, праздники, жители там куда-то подложили их там под трюмо, да, и после там 5-6 чисел уже января начали просыпаться от праздников, и там немножко удивились, да, давай-ка оплачу. Удивились суммам, да, которые там оказались. А оказалось следующее, что, ну, в итоге, как потом уже выяснили, то есть из этих там 300 почти домов, на 100 домов, 98, как говорит Баш-РТС, начислили плату за отопление по нормативу. Ну, то есть, опять-таки, это сложная тема для... Не по счетчикам, да, для понимания, но, скажем так, что вот в домах стоит общий прибор учета, который считает, сколько тепла потребило. И по факту, когда он находится в доме, да, то дом платит в 1,5-2 раза меньше, чем тот норматив, который установлен там нашим госкомитетом. Ну, соответственно, раз они применили норматив в декабре, то и плата выросла там вот в эти там 1,5-2 раза. То есть люди там сбрасывали там квитанции, было там раньше там 4 тысячи, стало 6, да, там именно в части отопления увеличилось там, например, в 2 раза. Ну и так далее. В общем, вот стали разбираться, вот после как праздников вышли, там это 9-е, 10-е, там, ну, оперативно достаточно подключили все наши ведомства, и Министерство ЖКХ, и мэрию, и Госкомитет по жилищному надзору. Ну и, в общем, собрались собрание вместе с представителем Баш-РТС, и они говорят, да, действительно, там у них произошла некая ошибка в начислениях, и по каким-то причинам вот на эти там 98 домов они выставили норматив. Ну, соответственно, они обещали исправить все это. И вот у нас следующее мероприятие, следующая встреча запланирована на 22 января. Вот, но обещали они исправить на этой неделе, вот пока ждем. Пока, конечно, ну, они пытаются там с помощью программистов как-то вот это все откатить. То есть объясняется произошедшая ошибка технической, буквально программистской? Ну, пока да, потому что, ну, с другой стороны, мне не сильно... Самое простое, чем можно объяснить такие вещи. Ну, мне не сильно понятно, например, следующее, да, вот, повторюсь, было там 290 домов всего, на
100 неправильно начислили, получается, 180 смогли правильно начислить на 190. Ну, то есть, если там ошибки не было, здесь есть, ну, как-то вот... Я предполагаю, что, скорее всего, кто-то своевременно не передал, то есть управляющая компания не передала показания этих общедомовых приборов учета. Либо, но они, так как у БШРТС по большому счету должны были быть, потому что они отоплением раньше занимались, они вводят эти приборы и контролируют их, то либо кто-то там галочки не поставил, да, там в том же ПО. Ну, сейчас сложно там искать каких-то виновных. Самое главное, чтобы просто некоторые люди уже оплатили, да, вот эти там повышенные квитанции. И, соответственно, потом это опять будут перерасчеты какие-то. То есть, ну, усложняется система, то есть, и, соответственно, 100 домов Сипайлова, да, мы понимаем, что там, ну, дома-то большие, да, то есть это минимум там 80 квартир в доме, то есть 8 тысяч квартир, и умножаем там на 3 человека, там 8 тысяч семей, 24 тысячи человек. У нас такая же история была с электричеством, когда мы на прямые расчеты приходили с СКБ. У нас управляющая компания половине квартир забыла показания наши передать в СКБ, и нам начислили тоже по нормативам, а не по показаниям. Ну, сейчас примерно такая ситуация, кстати, и с водой, потому что Сипайлова, да, потому что тоже вот уже Сипайловский там своевременно там передал или не передал данные. БШРТС начисляет воду по нормативу, а вода горячая у нас тоже относительно дорого стоит. Это где-то 140-160 рублей за кубометр. Ну, вот, считайте, потребили там 4 куба. Это, например, раньше платили там 500 рублей, а норматив у нас там 3 с копейками, то есть 4 человека, если проживает, это 12 кубов, умножаем там на 160 рублей, там получается там тоже заоблачная цифра, там полторы там и 2000. В принципе, как людям быть? Вот если представить себе, что эти вещи это всего лишь ошибки, и они скорее исключения, да, чем правило, то переход на прямое вот это вот заключение договоров это правильный путь вообще? Ну, я считаю, что нет. Нет. Да, потому что, повторюсь, суть перехода прямых договоров это то, чтобы деньги от жителей поступали напрямую в ресурсник. Ну, казалось бы, да. Это проще. правильно. Да. Это правильно. Так оно и было внедрено давным-давно, повторюсь. Это у нас в Уфа платить напрямую, вот если даже возьмете там старые там квитанции, или даже не Сипайловские, возьмут там Октябрьский район, Советский сейчас квитанции, там будет видно, да, что в РКЦ платим там за содержание и за какие-то там коммунальные ресурсы на общедомовые нужды, скажем так, УДН, да, или там по-другому сейчас называется. Отдельно там есть QR-код и штрих-код для водоканала, отдельно для того же БШРТС, то есть все уходит куда нужно. Вот. А именно самые прямые договоры, они усложняют и процедуру там, доказывания там, каких-то нарушений. И сейчас опять пытаются изменить там, сумму перерасчета, если будет там, условно, там, вода не так совсем качественная или отопление некачественное. Ну, там очень усложняет именно для населения, которое и так, по сути, не защищено. То есть раньше вроде как управляющая компания должна была их интерес отстаивать, а сейчас вы идите с этой проблемой в управляющую компанию, с этой к газовикам, с третьей там БШРТС, четвертой в УФА-водоканал, и вот так вот разбежаться по всем и результаты не найти. Тут там от слушателя смс-ка пришла, Эльдар спрашивает, как, Вадим, к вам можно попасть на консультацию по вопросам ЖКХ и взаимодействия с управляющими компаниями. Ну, смотрите, у нас есть сайт ufacity.me, там, ну, есть контакты, да, безусловно, и электронные почты, и в соцсетях есть наши странички, да, нашей общественной организации, там тоже есть телефоны, вот, по вот этой тематике, да, по Сипайловской, и в том числе, что делать вот с горячей водой, когда вот сейчас вот кто-то передал показания, кто-то не передал. У нас тоже мы вчера опубликовали там информацию, как мы рекомендуем делать для того, чтобы эту проблему со стороны жителей там ее свести на нет. То есть по отоплению, скорее всего, тут самостоятельно жители не решат. Это надо действительно вот нам вместе с чиновниками и с БШРТС приходить к какому-то итоговому знаменателю. А вот с водой, да, у нас там, ну, он сложный, потому что ЖКХ сама по себе тема сложная, да, и там, ну, простому человеку очень сложно в это вникнуть. Ну, желательно прочитать вот то, что мы написали там 2-3 раза, и по этому алгоритму, если работа будет, то свести на нет вот эти все проблемы можно. И, еще Любовь прислала смс-ку, Уфимское шоссе 35 еще хуже, на совершенно одинаковые квартиры, оплата за тепло разнится на 1000 рублей. Не понял? Уфимское шоссе, дом 35, на совершенно одинаковые квартиры оплата за тепло разнится на 1000 рублей. В одном доме, да, я так понимаю? Да. Ну, пусть тоже пришлют, это достаточно странно. Хотя, может быть, там задолженность какая-то, да, там посчитали. Ну, надо смотреть. Так, конечно, не должно быть. Вот есть как бы, раз уже затронули, да, в том числе вопрос газа. Сейчас 2 случая в стране произошли со взрывами значит, бытового газа в жилых домах, и пошли такие разговоры. У нас депутаты Госдумы, как всегда, впереди планеты всей, чуть ли не запретить использование газа в домах. Вот есть какая-то точка зрения, Вадим, у вас на этот счет?
Ну, во-первых, газовое оборудование, которое внутри дома проходит, вот эти трубы не в квартирах, оно проверяется, ну, тоже с определенной периодичностью, и эта работа, она оплачивается уже жителями по ставке содержания. Ну, то есть там есть у нас самая основная ставка содержания, которую жители платят. Туда входит там 20-30 видов работ, в зависимости от особенностей дома, которые делают управляющие организации либо ТСЖ. Вот. И поэтому то, что в доме проходит, общедомовое имущество, оно обслуживается уже сейчас. То есть это там управляющая организация заключает договор уже с каким-то подрядчиком, да, у которого какие-то лицензии там, возможно, допуски есть, и вот они это делают. То, что в квартирах происходит, ну, тоже есть, там, раз в 3 года необходимо проверять, и очень часто жители с этой проблемой, кстати, обращаются, потому что приходят там газовики, помажут мылом, да, вот с этим, с валиком, вход от трубы там в газовую плиту, не течет там конфорки, ну, вроде все хорошо. Вот, поэтому, ну, на текущий момент эти проверки и периодичность, она заложена, поэтому, ну... То есть, если все выполнять, в принципе, ничего страшного, То да? есть, просто там раньше, условно, таких проблем глобальных не было, да, я вот вспомню буквально по своему опыту, это года 1,5 назад было, у родителей на улице вот эта газовая труба проходила, и я как бы от них выходил, почувствовал запах газа, да, то есть, ну, я позвонил, приехали, ну, где-то действительно она сочилась из этой трубы, да, так какой-то там свищ был или еще что-то, но приехали там за полчаса, там все заварили, там по новой все сделали. Поэтому, ну, сложно не почувствовать запах газа, я так понимаю, да, поэтому и, ну, я не специалист во всех этих взрывотехниках, да, там, как вот эти, сколько газа нужно накопить, чтобы произошли такие обрушения, вот, ну, я уж не знаю, как можно не почувствовать, что столько газа накопилось. Ну, понятно, то есть лучше не нагнетать, по-вашему, в этом смысле. Второй вопрос, тоже глобальный, это мусор, конечно же, да, мусорная реформа стартовала, у нас в Уфе на эту тему публичная дискуссия между представителями власти происходит, мэр говорит, мы не готовы, глава региона говорит, что вот как же так, вы не готовы, надо быть готовыми, 4 года должны были готовиться. Так вот, есть люди еще при этом, да, которые начинают, ну, вроде как не с января, а с февраля все-таки платить больше. Вот на ваш взгляд, вообще эта реформа изначально, она правильная? Необходимая? Как таковой пока реформы еще нет, да, то есть я вот, то есть реформа что такое, это вот мы их там к 25-му году условно будет то-то, там, к 30-му году следующий у нас будут там, ну, какие-то должны быть целевые там индикаторы, показатели, чего мы хотим достичь, да, этого пока не озвучено, то есть действительно 4 года назад внесли там изменения там в федеральный закон, да, и постановление правительства выпустили, и как-то забыли об этом и вспомнили резко там под конец 2018 года там, буквально там в последнем 4 квартале, что надо срочно там все менять, там какие-то площадки, опять в 2018 году приняли какие-то дополнительные постановления правительства. Ну, то есть вот одна из сложностей, да, нашего там законодательства и наших законотворцев, да, что они какие-то вещи придумывают, а потом уже не думают, как это будет реализовано. Процессы не описывают. И поэтому, соответственно, это натыкается на какие-то сложности в исполнении, и никто не знает, там, что делать, да, куда бежать. Потому что вот сейчас там у нас, например, да, по Башкирии, как глава региона сказал, что, ну, раз этого нету, да, там, давайте там на 1 квартал заморозим, сделаем по 35 рублей. Ну, то есть уже на месте каждый регион, а я смотрю, например, как это в других регионах тоже проходит, в частности, вот в Красноярском крае, там, ну, там ужас, что творится, там реально там помойки все загаженные, ну, просто там вот активисты тоже там мы переписываемся, общаемся, то есть там люди штурмуют мэрию, действительно, да, ну, то есть у нас это, прошу прощения, прошло, ну, на удивительно, ну, не переход, то есть как такового перехода, да, там мы понимаем, что его нет, потому что как у нас раньше там спецхозяйство возило этот мусор, так у нас сейчас это происходит, просто сменилось название этой услуги, то есть раньше это опять-таки входило в содержание, сейчас это будет отдельная платежка, которая в феврале придет за январь. Ага. Вот оно что. Вообще, как бы в целом, да, если говорить, что у нас в сфере ЖКХ вот достаточно проблем, где корень зла, да, вот что нужно сделать, я не знаю, какой-то единый закон федеральный принять, который бы все сферы вокруг ЖКХ регулировал, или что? Вот что не так? Ну, смотрите, есть две, наверное, да, такие там направления, в чем сложности. Первое — зарегулированность этой сферы. Она действительно очень сложная, и законодатели у нас ее постоянно меняют. То есть вот даже в текущем виде там управляющие организации, ТСЖ, они, ну, я не знаю, там каких усилий требуется, чтобы они каждую там неделю
вносится куча изменений, и надо постоянно себя перестраивать, чтобы соответствовать этим изменениям, не напороться там на штрафы, на какие-то там предписания, еще что-то. То есть это вот первая сложность, потому что когда-то давным-давно там у нас более-менее там сделали нормальное законодательство, вот надо было просто его исполнять, нормально исполнять, а не пытаться его и там еще лучше усовершенствовать и тем самым запутать и себя, и там все стороны этих правоотношений, как жителей, так и ресурсников, и управляющих компаний, ТСЖ, там, проверяющие органы и прочее. А второе, по моему мнению, все-таки сама структура управления нашим жилым фондом, то есть вот в виде вот управляющих организаций, в виде вот этой монополии и вот этого сложности рынка, она не совсем корректна. То есть, прогрессивное, скажем так, человечество, оно не идет по этому пути, когда там вваливают, условно, 500 домов там в одну управляющую компанию, которая становится там каким-то бюрократом, гигантом, монстром, который не успевает там проработать сам себя, там прокрутить какие-то винтики, и, соответственно, на этом пути там начинает все там стопориться и замыкаться. То есть информация там от конкретного потребителя до исполнителя, она там проходит там какие-то там немыслимые хитросплетения. Поэтому дом должны управлять, да, это тавтология, профессиональные управленцы. То есть это не сказать, что это должны быть ТСЖ в том виде, который у нас сейчас есть, но как минимум ТСЖ, оно более эффективное вот в настоящий момент, да, даже там в России, чем форма управления в виде управляющих организаций. Вот, поэтому, если мы хотим, чтобы у нас дома были эффективные, чтобы жители там нормально ощущали, что они хозяева своего дома, и чтобы проблем, скажем, в ЖКХ было меньше, я не думаю, что их там можно все уменьшить, но это реально можно держать в своих руках, то надо, чтобы жители именно чувствовали, что они собственники не только своей квартиры, а и того, что их окружает, там, того же двора, там, качели, которые во дворе стоят. А кроме как участвовать в этом непосредственно путем там, найма там, грамотного квалифицированного управленца или там, выбора там, председателя ТСЖ, это достаточно сложно. То есть вот у нас придумали, скажем так, костыль, который я называю в виде там, домкомов, там, 5 или 6 лет назад, и всех обязали, там, чтобы во всех домах были домкомы. Но это, опять-таки, это работает, не знаю, в 5%, может быть, 10 случаев. То есть в остальных процентах случаев это не работает. Ну и тут еще надо не забывать, что у нас часто случается, да, что из одного подъезда половина совершенно забила на это все не важно, я вот не буду этим заниматься, мне все равно, вот, поэтому сами там как-нибудь что-нибудь придумайте за меня. Алгоритм хотелось бы понять. Например, собрались, достаточное количество, скажем так, 10% жителей какого-нибудь дома и говорят, вот мы хотим, чтобы все было круто, хотим ТСЖ, но ничего в этом не понимаем. Что делать? Где этого специалиста найти, который возглавит и так далее? А у нас нет специалистов. То есть мы, с одной стороны, государство путем принятия различных вот этих изменений законодательства, они дополнительно придумывают различные там, школы грамотного потребителя, там, курсы проводят повышения квалификации, там, куча различных вот вебинаров, там, еще чего-то, как потребители, чтобы знали свои права. То есть это вроде хорошее направление, да, но оно... Поверьте, оно заведет в тупик, потому что невозможно, вот я юрист, да, в этой сфере специализируюсь, но я не знаю все, что творится в ЖКХ, потому что, поверьте, оно вот эти постоянные изменения, они там запутают кого угодно. А мы хотим простого обывателя, да, там, бабушек хотим, или там инженера, да, у которого нет юридического образования. Чтобы он в этом тоже разбирался. То есть он попробует, повникает, там, напишет 2 письма там, в управляющую компанию, там, в жилинспекцию, в прокуратуру, получит там за год там 3 отписки, да, но он поймет, что зачем мне это нужно, да, я пойду лучше там семьей своей дальше заниматься. То есть вернусь к тому, что мы хотим, чтобы жители там 100 квартир в доме, да, условно, которые не специалисты в сфере обслуживания домов, а это достаточно сложные конструктивные элементы, да, там тот же газ, те же там счетчики, да, которые, в общем, много сложностей в доме. Мы хотим, чтобы они правильно использовали вот этот свой дом и куда-то его там направили, как корабль в какое-то плавание, но он там напорится на рифы и ничего хорошего не будет. То есть они должны, чуть раньше, да, говорил, что вот в этой сфере мы развиваем как-то, да, пытаемся, государство в этом сторону идет, а в сторону повышения кадров именно в жилищной сфере, в сторону там выработки, обучения грамотных управленцев. То есть вот этих работ, если они есть, то они достаточно там, может быть, инертны и не так много.
У нас до конца эфира минута. Хотелось бы уточнить, вот у нас 3 месяца уже, как в республике, функционирует система «Инцидент», которая должна вот фокусировать какие-то, да, обращения граждан. В сфере ЖКХ, как правило, этих обращений больше всего. Есть какой-то эффект? Вот, может быть, вам уже приходилось сталкиваться, там, позитивный, негативный, и вообще есть он какой-нибудь? Ну, я вижу, по крайней мере, по тем же соцсетям, ну, проблемы больше со снегом, да, например, вот были. Ну, вот есть, ну, вроде, тьфу-тьфу, и снега не так много, и вроде справляются. А вот проблем вот с начислением платы, да, и какими-то другими, ну, они просто разрознены, а так как проблем в ЖКХ много, и вот эти все выкрики жителей, они, может, где-то тонут там в общей. То есть системно проблемы ЖКХ хотелось бы, чтобы решались, но пока и до этого тоже далеко.